так, а то и я сейчас заплачу. Я уже близко. Где же они? Доко! Ника! Помогите! Мы хотим домой! О чем вы только думали? Это не важно. Пойдемте домой. Ну, конечно, легких путей не бывает. Не паникуйте. Я знаю другую дорогу. Это проще простого, ребята. Чего мы ждем? Кто последний, тот готовит ужин. Не смотри вниз, не смотри вниз, не смотри вниз. Быстрее! У нас поединок! Я помогу вам! Я в порядке! Вовсе нет! Готов! За мной! Я отлично умею ходить! Правда? А я и не замечал. Да я прирожденный ходок! Доверься мне, партнер! На счет 3! Раз, два, три! А еще медленней можете? Молодец! Смотри только вперед! Еще чуть-чуть! Смелее! Почти дошли! Сможешь! Получилось! Молодцы! Ты справился! Ты смелый парень! В чем дело? Ни в чем. Вы тоже отлично поработали. О, но могли бы лучше. А?